Доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня вам вновь хочу показать торговлю на бинарных опционах, и будем сейчас увеличивать мой баланс в 3,5 раза за 30 секунд. Начинаем прямо сейчас. Будем начинать с 68 тысяч рублей. Будем заходить в каждую сделку на весь баланс. То есть вот прямо сейчас я зашел на понижение 679 долларов. Это, ребят, бинарные опционы на платформе Pocket Option. Валютная пара у меня в данный момент евро к доллару. Первая сделка у нас закрывается, ребят, и теперь у меня на балансе 130 тысяч рублей. На этом мы снова не останавливаемся, и прямо сейчас будем заходить в сделку на повышение теперь также со всего баланса. Я занимаюсь трейдингом очень много лет и могу уже с уверенностью определить, куда будет двигаться график. Тем самым не боюсь ставить весь свой баланс, так как уверен в своих знаниях на 100%. Как вы видите, две сделки подряд у меня оказываются прибыльными, и теперь у меня на балансе 250 тысяч рублей. И это всего лишь, ребята, за 30 секунд. Кто хочет также, переходите прямо сейчас по ссылке в профиле. Начнем с вами торговать уже сегодня вечером. Вы просто будете повторять за моими действиями, будем вместе открывать сделки и тем самым будем увеличивать наши балансы. Очень простое сотрудничество, поэтому не теряйте время и переходите прямо сейчас.